Друзья, всем привет! С вами я, Алена Ажур, и моя школа вязания крючком. И сегодня мы разберем в битве узоров. У нас выиграл вот такой узор номер 4. И сегодня мы его разберем. Но здесь одна тоненькая полосочка, а мы, наверное, с вами или или два раппорта, или 3 раппорта возьмем и разберем. Так, смотрим. Пытаемся расширить. Вроде хорошо расширяется. Смотрим, сколько нам нужно набрать петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Если мы хотим, допустим, 2, давайте наберем 26. Я надеюсь, нам хватит, или может быть будет лишнее. Давайте 2 будем делать. Так, набираем 26 петель. Если останется, не страшно. Главное, чтобы хватило. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Вот здесь внизу, выше не поднимается, вот тут написано чего-то там не на нашем языке и нарисовано 13, то есть 13 петель. Далее мы с вами 3 петли подъема вяжем и еще 2 петли. Насколько я понимаю, вот это вот сейчас я посмотрю на узор и сориентируюсь. Так, это у нас или полустолбики, или столбики. Нет, это у нас столбики без накида, я так понимаю. Да, это столбики без накида. Коротенькие столбики без накида. Они вот так интересно здесь сделаны, как будто полустолбики. Значит, мы с вами еще 1, 2, 3, 4, 5 петель набираем. 1, 2, 3, 4, 5. И дальше смотрим. Дальше, так как тут 5, да, 6, 7, 8, в 9 петлю мы будем вязать столбик без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, в 9 петлю вяжем. Я под 2 петли подхватываю, чтобы не было дырочки большой. Если под одну стенку подхватишь, то будет тут большая дырочка. Так, если это у нас столбики без накида, тогда вот они так выглядят. Дальше у нас воздушная петля и столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. И все это в одну петелечку. Через 2 петли в 3. Так, теперь мы воздушную петлю вяжем. 1, 2, в 3 петлю вяжем 1 столбик, воздушная петля, 2 столбик, воздушная петля и 3 столбик. И дальше у нас воздушная петля и столбик без накида тоже в 3 петлю. Воздушная петля и 1, 2, 3, 3 петлю, столбик без накида. Дальше смотрим. Дальше у нас 2 воздушных петли и столбик с накидом. 2 воздушных петли и столбик с накидом у нас 1, 2 тоже в 3 петлю. 1, 2 в 3 петлю. Так, там по схеме мы первый ряд связали, а теперь давайте сориентируемся, как нам его дальше вязать. Судя по всему, я так понимаю, дальше снова повторяется, то есть снова, в обратном порядке, да? 2 воздушных петли. 1, 2, 3 столбик без накида. Теперь в обратную сторону смотрим.
тут теперь в третью петлю воздушная петля. 1, 2, 3 в третью петлю столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля и 1, 2, 3 столбик без накида. Так, дальше смотрим. 2 воздушных петли и столбик с накидом. 2 воздушных петли, 1, 2 и в третью получилась у нас 1 петля лишняя. Но это не страшно, потом этот кончик можно отрезать и подтянуть, как вам нужно. А можно смело вот как бы на первой петельке обрезать и подтянуть, и будет все у вас аккуратненько. Так, следующий у нас ряд второй. Теперь мы с вами вяжем 1, 2, 3, 4 петли мы вяжем, и у нас будут пышные столбики. Пышные столбики у нас будут в арке из этих воздушных петель, где у нас по 1 петле. И пышные столбики у нас будут 1, 2, 3, 4 из 4 столбиков с накидом с общей вершиной. Так, ну переворачиваем на второй ряд и вяжем 1, 2, 3, 3 петли подъема, заменяющие столбик, потом воздушная петля. И теперь вяжем вот сюда в первую арку, вот сюда вяжем так как тут столбики с накидом у нас обозначены полосочками такими, значит у нас не просто вытянутые петли, а столбики с накидом незавершенные. 1, 2, 3, 4 и зафиксировали. Провязали вместе и зафиксировали. Дальше между этими пышными столбиками у нас будет с вами 1, 2, 3, 4 воздушных петли. И снова повторяем в арку. 1, 2, 3, 4. И дальше в следующую арку. 1 столбик, 2 столбик, 3 столбик незавершенный и 4. Все вместе провязываем, фиксируем. Смотрим далее. Дальше у нас будет также 4 воздушных петли и будут такие же столбики. То есть у нас их должно быть 4. 1, 2, 3, 4. Сюда мы также провязываем 1, 2, 3 незавершенный и 4. Все вместе провязали, зафиксировали. 1, 2, 3, 4. Следующий, последний. Так, сильно вытянула. Старайтесь одной высоты делать столбики. 2, 3, 4. Все вместе провязала, зафиксировала. Дальше смотрим. Дальше у нас воздушная петля и столбик с накидом. Воздушная петля и столбик с накидом над столбиком. Над столбиком провязали. Ну а теперь в обратном порядке все вяжем. Опять воздушная петля и дальше вот сюда в арку, в эту арку 1, 2, 3, 4. Все вместе провязали, зафиксировали. 1, 2, 3, 4. Следующую арку 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И 5. 1 зафиксировали и 4 набрали. Так, 1, 2, 3, 4. Зафиксировали. 1, 2, 3, 4. И последний. 1, 2, 3, 4. Провязали, зафиксировали. Так, ну у нас там была воздушная петля и столбик с накидом. Воздушная петля. И так как у нас тут было, в начале нашего ряда 2 петли, а потом уже наши петли подъема, значит отсчитываем 2 петли и в третью провязываем столбик с накидом.
Все, провязали, у нас второй ряд окончен. Смотрите, так как получается, наши пышные столбики во втором ряду, по идее, второй ряд у нас изнаночный, но, скорее всего, вот эта сторона, где мы сейчас пышные столбики вязали, это будет лицевая сторона, не изнаночная. Потому что по изнаночной стороне выглядеть будет по-другому пышные столбики. Так, дальше смотрим. Дальше у нас третий ряд. 1, 2, 3, 4, 5. 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И дальше вот в арку между пышными столбиками столбик без накида. И далее 3 воздушных петли, опять столбик без накида. Так, столбик без накида, 1, 2, 3, столбик без накида, 1, 2, 3, столбик без накида. То есть в каждую арку 1, 2, 3 столбик без накида. Дальше у нас идет 2 воздушных петли, и над столбиком с накидом, над петлями будет столбик с накидом. 2 воздушных петли, над столбиком будет столбик. И в обратную сторону теперь вяжем. 2 воздушных петли, столбик без накида, 3 воздушных петли, столбик без накида. 2 воздушных петли, столбик без накида, 3 воздушных петли, столбик без накида, снова 3 воздушки, столбик без накида, еще 3 воздушки, столбик, ага, здесь у нас уже в конце будет не 3, а 1 петелечка, да? Или что? Попуталась я. Мы сейчас же третий ряд вяжем, да? Третий. Ага, у нас будет, получается, столбик без накида, потом 2 воздушных петли и столбик. Не 3, а 2 воздушных петли. И смотрим. У нас тут 1 петля была, и потом были, с этой стороны вот петля, и были петли подъема. Вот мы 1 петлю пропускаем. И как бы в 3-ю петлю подъема вяжем столбик с накидом. Так, 3-й ряд окончен, переворачиваем. Переворачиваем. Смотрим дальше, 4-й ряд. 4-й ряд у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 воздушных петель. Над аркой, над второй у нас столбик без накида. Так, перевернули и начинаем вязать 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не над первой, а над второй аркой столбик без накида. Далее мы смотрим снова 3 воздушных петли, опять столбик без накида. 1, 2, 3, столбик без накида. Далее смотрим 1, 2, 3, 4, 5. 5 воздушных петель и столбик с накидом в 3-ю петлю. Или над столбиком. 1, 2, 3, 4, 5. И над столбиком столбик. Дальше в обратную сторону. Опять 1, 2, 3, 4, 5. В арку столбик без накида. 3 воздушных петли, столбик без накида. И 5 столбиков и столбик с накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Здесь 2 петли пропускаем, в 3-ю провязываем столбик с накидом. Вот 2 петли пропустили и как бы в 3-ю, если вот здесь смотреть, 2 петли пропустили, в 3-ю столбик с накидом. Так, 4-й ряд связали, дальше вот показано, начинается все заново. 1-й ряд, 2-й и так далее. Так, вяжем дальше тогда. Вяжем 3, 4, 5 воздушных петель, столбик без накида в 1-ю арку. Переворачиваем. 1, 2, 3, 4, 5. В 1-ю арку столбик без накида. Дальше. Воздушная петля и в следующую арку
Можно прям не под арку, а именно в петлю вязать столбик с накидом, воздушка, столбик с накидом, воздушка, столбик с накидом. Вяжем. Воздушная петля. Можно прям в петлю. Столбик с накидом, воздушка, столбик с накидом, воздушка, столбик с накидом, воздушка. И в следующую арку у нас столбик без накида. Вот столбик без накида. Дальше у нас идет 2 воздушных петли и столбик с накидом. 2 воздушных петли и столбик с накидом. Теперь в обратном порядке вяжем 2 воздушных петли, столбик без накида, 1 воздушная петля, и сюда в арку в середину будем вязать 1 столбик воздушка, 2 столбик воздушка, 3 столбик воздушка, и сюда в арку столбик без накида. Так, ну и смотрим. 2 воздушных петли и в 3 петлю столбик с накидом. 2 воздушных петли и в 3 петлю 1, 2, 3. Отсюда от краю отсчитываю столбик с накидом. Все, провязали. Вот так у нас пока получается. Это изнаночная сторона. Вот у нас пышные столбики по изнанке. А вот если вот так, то у нас пышные столбики получаются по лицевой стороне. Теперь дальше. Второй у нас ряд будет с пышными столбиками. 1, 2, 3, 4 воздушных петли. И во вторую арку у нас будут идти пышные столбики. Так, 4. 1, 2, 3, 4. И во вторую арку пышные столбики. 1, 2, 3, 4. Провязали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Провязали. 1, 2, 3, 4. И 1 зафиксированная. 5, то есть получается 1, 2, 3, 4. Вместе провязали, зафиксировали. 1, 2, 3, 4. И сюда последняя. 1, 2, 3, 4. Вместе провязали, зафиксировали. Так, смотрим дальше, что у нас. Дальше у нас получается, мы провязали 4, и у нас идет воздушная петля, столбик с накидом. Воздушная петля, столбик с накидом над столбиком с накидом. Теперь в обратную сторону вяжем. Воздушная петля и опять во вторую арку 1 пышный столбик из 4 столбиков с накидом с общей вершиной. Зафиксировали. 1, 2, 3, 4. Следующий. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Зафиксировали. 1, 2, 3, 4. И последний. 1, 2, 3, 4. Зафиксировали. Воздушная петля. И в 3 петлю, если отсюда считать, и с той стороны тоже на 3, столбик с накидом. Вот так будет получаться. Тут у нас идет посередине разграничение, где идут столбики, а тут у нас эти наши полосочки, да, которые на узоре. Дальше следующий 3 ряд. 3 ряд, тут вот оно прям так написано 3, потому что они повторяются. 1, 2, 3, 4, 5. И во вторую арку столбик без накида. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Во вторую арку столбик без накида. Дальше у нас 3,
и столбик без накида 3, столбик без накида и 2. Так, продолжаем. 1, 2, 3, столбик без накида, 1, 2, 3, столбик без накида, 1, 2 и столбик с накидом. Так, провязали. Теперь все в обратном порядке. 1, 2, столбик без накида, 1, 2, 3, без накида, 1, 2, 3, без накида и 1, 2. Одну пропускаем, а в третью вяжем столбик с накидом. Все, третий ряд мы связали, и последний, как бы четвертый, здесь у нас идет 3, 4, 5, 6, 7, 8 столбиков, 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Столбик без накида во вторую арку. Так, во вторую арку столбик без накида. Дальше 1, 2, 3 столбик без накида. Дальше у нас идет снова 5, 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петель и столбик с накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик с накидом над столбиком с накидом. И в обратную сторону 1, 2, 3, 4, 5. Столбик без накида. 1, 2, 3. Без накида. И 1, 2, 3, 4, 5. В третью как бы петлю отсюда, если отсчитывать, отсюда провязываем столбик с накидом. Все, вот такой у нас получается узор. Если вам нужно как бы сделать его шире, то вы просто разграничение вот это делаете, столбики с накидом, ну вот как мы с вами делали, и вяжете. То вы эту схему смотрите, то в обратную сторону, то в ту сторону. И провязываете сколько вам нужно. Вот такой получается интересный узор. Если вам понравилось, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал и делитесь этим видео с другими. А если вдруг что-то непонятно, то спрашивайте и пробуйте. Легких вам петелек и всего вам доброго. До свидания.